Добрый день. Так, ребята, к нам пожаловала Kia Optima, объем мотора 2.4 GDI. Мотор, могу сказать сразу, мотор крутой, с высокое давление ТНВД. Ну, жалоба, посторонний звук. Да, вот когда газуешь, какой-то непонятный звук, то ли есть, то ли нет, ну, таких, ну, как вам сказать, ну, в общем, короче, непонятно, я тоже как бы не понял, но звук есть, стук такой мелкий, такие, глухой, вот, я думал, сейчас клапанные крышки сниму, что-нибудь я увижу, да нет, ребят, вот здесь как бы придется теперь все полностью разборка, дефектовка ДВС GDI. Непосредственный брызг внутренней камеры загорания, вот форсунки. Так что мотор крутой. Так что давайте оставайтесь с нами. Я думаю, будет очень интересно. Все раскидаем дальше. Копаем, может быть, что-нибудь я найду. Короче, Kia Optima 2.4 объем, мотор GDI. ТНВД, Kia Optima GDI, мотор GDI-ская. Как она срабатывает? Ну, спрашивают, как она срабатывает. Ну, я имею в виду, наверное, качает. Вот это насос, это ТНВД, и есть еще запорная поршень, который толкатель толкает, и запорный механизм. Кронштейн вставляется сюда, выпуск расплетвала, вот таким образом, и насос крепляется вот таким образом. Вот так. Каждый 90 градусов кулачок, там, который на распредвала, толкает вверх. Каждый 90 градусов. Я даже помечал. Раз, первая точка, вторая, третья и четвертая. Между первым и вторым точкой расхождение время определяет мозги, ЭБУ, там наверху. Если время задержка, либо время вперед, сразу у вас будет как бы проблемы. Оборот у вас не будет, нормально тяга не будет. Ну, вот. Ну, вот таким образом, да, вот. Убираем. Когда у вас ВМТ, допустим, вот она ВМТ, кулачки смотрят наверх. Вот. Первая, вторая, третья, четвертая. В общем, здесь, короче, квадратная. Вы поняли, да? Вот первая, вторая, третья, четвертая. Каждую 90 градусов качает. Запорный механизм с помощью мембрана. Там есть еще внутри мембран. Когда вталкивает, допустим, вот таким образом, да, вот так. Вот когда толкает, у вас мембран срабатывает. Ой. Вот так, как-то так, ребята. Так что, если что, будет какой-то вопрос, пожалуйста, обращайтесь. Ага. Ну вот, да, все правильно. ВМТ, первая, вторая точка, третья. Между точкой 90 градусов. Вот так насос качает. И давление у вас создает. Ладно, всем пока, удачи вам. Ну что же, начинаем тогда дефектовка. Давайте вперед. Оставайтесь с нами, очень будет интересно.
что там дальше внутри. Почему посторонний звук глухого. Давайте пока.